Привет! Вы на канале Алина Кексик Малина. И сегодня мы с вами продолжаем открывать сюрпризы. Итак, посмотрите, теперь у меня есть фломастеры, и сюрпризы будут наконец-то покрасивее. А то до этого они у меня все были нарисованы карандашом. Итак, посмотрите, сегодня я сделала сюрприз единорогами, ведь мы их давно не открывали. Вот, посмотрите, у нас их всего лишь 2. Так что давайте сегодня с них и начнем. Открываем единорогов. И вот здесь нам попался вот такой вот большой единорог с фиолетовой и розовой гривой и рогом. Давайте его приклеим. Он у нас по цифре 3. О-о. Немножко порвался, но ничего. Так. Ничего страшного. Так, единорога приклеили. Как видите, котики и сердечки у меня те же самые. Я ведь повторно использую наши сюрпризы. Так, давайте откроем котиков. Такой большой сюрприз. Там у нас, кстати, 2 сюрприза сразу. Вот такой вот усатый кот с чипсами. И еще один сюрпризик. Вот такой вот спящий кот. Давайте приклеим сначала большого. Он у нас по цифре 7. Вот у нас первая страница котиков. Большой кот у нас немного зайдет на котика под номером 4 с письмом. Так. Я еще планирую сделать тему Among Us, все любимые игры, и напишите в комментариях, делать мне или нет. Если комментарии опять будут включены, как всегда, напишите ко мне в Инстаграм. Я снова оставлю свой ник в описании. Так, этого котика приклеили. Это, наверное, будет по цифре 6. Ну да, такой вот маленький спящий котик. Страница котиков у нас почти заполнена. Осталось лишь котик под номером 8 и 9. Так. Теперь мы откроем сюрприз с сердечками. Здесь нам попался вот такое сердечко с фиолетовой обводкой и синей лапкой. Такое интересное сердечко. Пока я его делала, мне самой хотелось его приклеить. Так, вот у нас сердечки. Сердечки у нас, кстати, тоже заканчиваются. Скоро будет вся страница заполнена. Так что предлагайте мне какие-нибудь еще варианты тем. А то нам нечего будет открывать. Я всю неделю заходила в Инстаграм, и никто мне не написал. Так что давайте. Так, сердечек у нас больше нет. И теперь последний сюрприз с хомячками. Так, пока положим. Давай, доставайся, хомячок. Что же это такое-то? Приклеился, что ли? Сейчас мы его достанем. Вот, наконец-то достался. Вот такой вот кругленький хомячок с рыжими пятнышками. В руках у него какой-то желтый кружочек, похожий на желтую печеньку. Вот на сюрприз хомяки. Видите, эти хомяки у меня нарисованы карандашом, а этот фломастерами. Этот хомяк у нас по цифре 3. Так. Вот так. Итак, на сегодня это у нас все. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Не забудьте написать, какие еще темы мне добавить. И добавляйте мне Among Us. Надеюсь, вам понравилось мое видео.